Так, всем привет! Хочу показать вечную проблему на крайсерах, доджах, гудящие ступицы. Так, ну тут я одну разобрал, сейчас буду прибирать. Ну, собственно, вот проблемка. Вот так вот залипает она все везде. И также, соответственно, на ответной части. О, сейчас так. Ну вот и все, в принципе. Это на выброс. Вот так вот, ничего не сделать. А так они разбираются элементарно с двух частей. Все, вычистить, вымыть, проверить, чтобы не было никаких здесь таких вот износов. Ну и все, собственно. Здесь, соответственно, на самой ступице все целенькое. Как-то так. Можно так, в принципе, проверить все шарики там на разных. Уже обоим теперь много. Какая лучше, такую под нагрузкой не должно быть никаких там, мягенько крутится. Ну вот так как-то.